Полигон мама. Дай две самых левых. Учения начались вчера. Сейчас в этот район вышла ротно-тактическая группа. Они заняли сейчас оборону в два эшелона. Условно, с левой стороны находится блокпост противника по фронту. Сзади видно мишенное поле по которому будет вестись боевая стрельба, это фронт роты. Дальше будет сымитирована атака противника, будут проходить боевые стрельбы с имитацией арт-налета -арт на позиции. По условиям учений, по легенде учений, это будет атака механизированной роты противника. Они должны будут своевременно сориентироваться, вызвать резерв бригады. Соответственно, подойдут Силы, которые в данном случае это танковый взвод, который нам назначен в резерв, будет отражена атака. После этого опять же будет по вводной от командира батальона, будет получен приказ на атаку э, восстановление положения. То есть силы роты и второго эшелона. В данном случае, штурмовой взвод должен будет произвести атаку на блокпост и восстановить положение. И все, что происходит, это отработка. Умение не только подразделений, собственно, бойцов, да, а умение командиров использовать те огневые средства, которые у них есть. Учение, стоп, командирам прибыть на вышку для разбора.